Здравствуйте! В эфире передача «Анатомия болезни». Кашель – наиболее частая причина пациентов для обращения к врачу, уступая лишь симптомам повышения температуры. На первый взгляд, обычная жалоба может быть предвестником серьезных и самых разных заболеваний. Чаще всего с кашлем к врачу обращаются в тех случаях, когда он мешает нормально жить, спать, работать и даже разговаривать самому пациенту и представляет неудобства окружающим. И не секрет, что около 10 и 35% причин хронического кашля остается невыясненным. Так почему же так происходит? Об этом мы поговорим с врачом-терапевтом Хумар Новрузовой. Здравствуйте, Хумар Ханум. Здравствуйте. Хумар Ханум, какова природа кашля и когда он считается хроническим? Кашель – это рефлекс организма, направленный на очищение дыхательных путей. Возникает при множестве заболеваний и не всегда связанных с бронхолегочной системой. И кашлем считается, хроническим кашлем считается тот период, когда человек кашляет более 8 недель. Это у взрослых, а у детей более 4 недель. А почему люди страдают от хронического кашля? Вот как мы заметили, причин очень много. Есть скупая статистика, которая, в принципе, она больного не очень-то интересует, она больше важна для специалиста. Я бы хотела рассмотреть конкретные клинические случаи и примеры, и этим объяснить, в каких случаях происходит вот это вот длительный период кашля, когда он никакими народными средствами, а тем более антибиотиками и всем остальным он не проходит. Допустим, пришел к нам пациент и жалуется: вот, доктор, у меня давно начался кашель, он сухой, я кашляю и ночью, и днем, и этот кашель представляет для меня определенные трудности. Если пациент пожилой, то первый вопрос к нему: принимаете ли вы какие-либо препараты от давления? Допустим, пациент говорит: да, я принимаю вот такие-то препараты от давления. Следующий вопрос: если эти препараты относятся группе ингибиторов АПФ, то есть это, конечно, больному ничего не говорит, но вот самый распространенный из них — это каптоприл. Вот из этой группы, если человек, вот пациент говорит, что я начал принимать эти препараты, и кашель у меня начался как раз вот в этот период, то у нас очень большое подозрение на то, что несмотря на то, что ингибиторы АПФ, они прекрасно понижают давление, они используются в сердечно-сосудистых заболеваниях, они на первом месте, но у них есть вот такой вот недостаток. Они приводят к хроническому кашлю. Далеко не у всех, но у каждого врача есть список определенных больных, которым при назначении этих препаратов они жаловались на хронический кашель. Мы, побеседовав с больным, отменяем эти препараты и назначаем другую группу, у которых вот этих недостатков нет. Они точно так же понижают давление, они также сохраняют сердце, почки и мозг. И предлагаем больному через 2 недели обратиться вновь и проверить, прошел ли кашель. И я вас уверяю, вот у меня у самой достаточно вот тех больных, которым, поменяв всего лишь препарат, мы вылечили кашель. Но бывают случаи, когда даже поменяв препараты, мы не добиваемся вот того эффекта. То есть мы начинаем искать. А алгоритм диагностики хронического кашля, к сожалению, он очень большой. Начинаем мы с чего? Мы начинаем осматривать горло больного. Вот, допустим, больной, он жалуется: у меня вот комок в горле, голос хрипит,
Нос заложен. Мы смотрим в ротоглотку больного и невооруженным глазом видим, что содержимого носа по задней стенке стекает в бронхи. И от этого больной кашляет. И этот кашель усиливается в лежачем положении, ближе к утру. Такого больного мы обязательно направляем к лор-врачу, и санация верхних дыхательных путей приводит к улучшению состояния пациента. А как, в принципе, диагностируют инструментально кашель? Допустим, если даже нету того момента, который вы отметили, что тогда вы делаете? Допустим, вот мы не обнаружили постназального затека. То есть этого синдрома нету больного, но есть другие жалобы. Вот больной говорит: у меня вечная горечь во рту, у меня изжога, у меня дискомфорт в эпигастрии, то есть в области желудка. Кашель появляется сразу после еды. Необходимо сделать этому больному гастроскопию, то есть исследовать его пищевод, желудок и 12-перстную кишку. Бывает так, и бывает довольно часто гастроэзофагиальный рефлюкс, то есть содержимое желудка, а иногда и 12-перстной кишки, попадает в пищевод и оттуда в горло, и больной начинает кашлять. Этот кашель усиливается в горизонтальном положении сразу после приема пищи, и мы рекомендуем определенные препараты против рефлюкса, даем рекомендации: вот не кушать перед сном, и изголовье должно быть высоким, подушка должна быть высокая, около 45 градусов по отношению к кровати. И добиваемся этим улучшения. Но, как мы сказали, вот там диагностический алгоритм, он довольно широк. Рефлюкса нет, затека постназального нет. Следующий этап, опять-таки, анамнез нас наводит на мысль, а может быть это кашлевая форма бронхиальной астмы. И что же нам при этом помогает? Вот какие вот вопросы надо задать пациенту, чтобы подумать об этом? А нет ли у вас в роду больных с бронхиальной астмой? Обычно астматики отвечают: да, у меня, да, это наследственное. Потом такие больные отмечают аллергии, сезонные аллергии. Они часто чихают в период цветения, бывает заложенность носа. Мы слушаем такого больного, то есть фонендоскопом слушаем его легкие, слышим там хрипы свистящие. Этому больному необходимо сделать спирометрию. Вот клинический случай. Спирометрия – это диагностический метод, который определяет обструкцию бронхов. Насколько бронхи они свободно выпускают и впускают воздух. Вот такой клинический случай: была пациентка, довольно-таки пожилая, жаловалась на постоянный кашель, и была у многих специалистов, у лор-врача, у гастроэнтеролога, все ей назначали лечение, делали компьютерную томографию легких. Кстати, пожилым пациентам, если они долгое время жалуются на кашель, необходимо делать компьютерную томографию, дабы исключить злокачественные проблемы. Я послушала ее легкие и услышала хрипы. Хрипы свистящие, очень характерные для бронхиальной астмы, но удушья у больной не было, как при типичной бронхиальной астме. Она просто говорила, что вот я и ночью не могу из-за кашля спать, и днем мне бывает некомфортно, я часто кашляю, выхожу на ветер, тоже кашель. Мы сделали спирометрию и обнаружили у нее небольшую, легкую обструкцию бронхов.
назначили ингаляционные стероиды. Это те, кто вот болеют астмой, к сожалению, они знают, они хорошо знакомы с этими препаратами. И буквально через неделю она стала спокойно спать, а через 10 дней у нее кашель совершенно прошел. Доктор, а это на всю жизнь? По рекомендациям мы назначаем эти препараты в течение 3 месяцев, а потом заново делаем спирометрическую процедуру. И если мы увидим улучшение, то постепенно стараемся убирать эти препараты, но опять-таки под наблюдением врача. К сожалению, бронхиальная астма, она полностью не вылечивается, но можно ее держать под контролем, то есть держать эту болезнь в узде, как говорится. Ну, у нас в стране, к сожалению, очень много больных туберкулезом, и люди, которые начинают кашлять, особенно если это такой специфический кашель, они сразу думают, что у них туберкулез. Наверное, вы тоже с этим встречались, и они, наверное, требуют, чтобы их послали на рентген. Что делать с этими людьми? Обязательно. Туберкулез – это, несмотря на то, что у нас сейчас очень много ковидных больных, мы практически забыли про эту болезнь, но она-то нас не забыла. Туберкулез – это очень серьезная проблема, это социальная проблема. И очень много туберкулезных больных, даже вполне из благополучной семьи может быть человек, то есть заболеть. И если человек долго кашляет, а тем более кашель с мокротой, плюс еще с примесью крови, обязательно надо проводить рентгенологическую, а порой и компьютерную томографию, дабы уточнить диагноз. А что такое неврогенный кашель? Неврогенный кашель – это тоже очень интересная форма кашля. Опять-таки клинический случай очень интересный, на мой взгляд. Родители, отец и мать, привели молодую девушку, очень симпатичную, молодую, с кашлем. Девушка постоянно кашляла. То есть вот во время приема она буквально, не останавливаясь, кашляла. И кашель был такой поверхностный, непродуктивный, то есть сухой кашель. А была у нее еще такая проблема, она была глухонемая. И мы ее всячески проверили, то есть и эхо сделали, на всякий случай, вдруг там сердце. Спирометрию провели, абсолютно нормальная спирометрия. Рентген сделали, сдали анализы, и там и аллергию проверяли, и эозинофилы, там и иммуноглобулин Е, все нормально. При беседе с ее родителями я узнала, что девочка переживает очень из-за своего состояния. Вот это, что вот она глухонемая, ее не понимают окружающие. Она работает в маникюрном салоне, и там и коллектив ее не воспринимает. Я направила эту пациентку, уже не найдя у нее никаких органических изменений, я направила ее к психотерапевту. И поверьте мне, эффект был очень хороший. То есть через некоторое время, через месяц, они мне позвонили и благодарили, что вот кашель у нее совершенно прошел. То есть это был типичный неврогенный кашель. А что делать, если кашель даже не из-за нервов, и вот невозможно найти причину? Есть такие случаи. В Америке есть специальные клиники, занимающиеся именно хроническим кашлем. И по их статистике, при том, что у них диагностика на высоком уровне, по их статистике около 25% хронического кашля остается неизведанным. То есть определить причину невозможно. И в этом случае нам помогают симптоматические препараты, которые подавляют кашлевой центр. Там масса таких препаратов, выбирается самый оптимальный, самый подходящий для пациента, вплоть до опиоидных препаратов, которые у нас в нашей стране не зарегистрированы, у нас это нельзя, но практикуется в мире. То есть есть такое.
Чтобы качество жизни улучшить. Да, чтобы человек мог жить, конечно. Ведь человек живет в обществе, и, естественно, неприятно, когда он при всех начинает кашлять. Тем более в период пандемии. Да, да. И еще, ведь вот приступы кашля, они сопровождаются иногда очень серьезными осложнениями. Например, недержание мочи, перелом ребер, может быть, синкопальные состояния, то есть человек падает в обморок. Вот при приступе кашля человек падает в обморок. Он просто не успевает вдохнуть воздух, Да, поэтому... да, да. Потом, ну, может быть, кровохарканье тоже вот. И чтобы помочь человеку, ну, надо вот хотя бы что-то вот предпринять, чтобы улучшить, вот как вы заметили, качество жизни. Нас очень сильно любят лечиться самому и не обращаться к врачу, пока это возможно, пока это терпимо, и используют народные средства. Как вы к этому относитесь и, в принципе, как медицина в целом относится к самолечению? Когда мы говорим о самолечении кашля, это, конечно же, народные рецепты, которые из поколения в поколение передаются от прабабушки к бабушке и так далее. Я вам скажу, при остром кашле, после острого респираторного заболевания, сохраняется кашель примерно где-то 2, максимум 3 недели. И, естественно, там, если попить дошап или там, вот я помню, моя бабушка, я была очень кашляющим ребенком, и бабушка брала репку большую, вынимала мякоть, клала туда мед на ночь, и рано утром она меня поила этим снадобьем. Или очень вкусный такой рецепт, это горячее молоко с инжирным вареньем, на ночь меня поили. Ну, какой был эффект, я не помню, но вкус был, кстати, отменный. И я вам скажу, вот это как бы эффект плацебо. Ну, вот эффект плацебо, то есть хочешь пей, хочешь не пей, все равно через 2-3 недели этот острый инфекционный кашель, он проходит самый по себе. Но энтузиазм бабушки надо оценить, конечно. В принципе, можно. Но хронический кашель этими методами не возьмешь. То есть хронический кашель настолько многогранный, там так много причин, его голыми руками не возьмешь. Там надо немножко покопаться, поискать. А я помню, меня заставляли есть курдюк и мазали спину. Да. Как вы к этому относитесь? Это было ужасно, меня тоже. Это тоже не помогает? Ну, это определенная там процедура, от чего-то разогревается организм. Да, может быть, острый кашель можно облегчить этим. Но не убрать полностью. Ну, так или иначе, острый он проходит. То есть он не задерживается. Как мы отметили, к сожалению, пациент обращается к врачу, когда уже все перепробовал, ничего не помогло, и уже он не может терпеть кашель. Вот ему мешает жить и все. А иногда бывает, что кашель у человека только ночью или как только он проснется, вы уже отметили это. Ну вот что ему думать? Почему кашель только ночью, только когда он проснется? Ни в коем случае не надо самому думать. Вот самая первая заповедь для больного, если состояние, в которое он попал, его мучает, волнует, непременно надо обращаться к врачу. То есть самолечение в этом случае будет бесполезным, он все равно придет к врачу. Просто позже. Да, просто позже. Иногда бывает с опозданием. То есть надо обращаться к доктору вовремя. А может ли быть кашель показателем каких-то патологий? Конечно, конечно. Вот что нас больше всего волнует, если вот приходит человек, жалуется на кашель, а ему уже 50-55, он старый курильщик, он, кроме кашля у него еще он и задыхается, то обязательно делаем рентген, а в лучшем случае компьютерную томографию. Мы проводим спирометрическое обследование. В лучшем случае мы выявляем хобл, хроническая обструктивная болезнь легких, а в худшем случае мы даже можем выявить уже запоздалые формы онкологических заболеваний легких.
То есть нельзя терпеть, нельзя ждать, когда это все пройдет. Обязательно нужно обращаться к доктору. По вашему опыту, сколько людей обращаются с опозданием в процентном соотношении? Честно говоря, это очень сложный вопрос. Я не статист, но бывают случаи, когда вот у меня был пациент год тому назад. При компьютерной томографии мы ему поставили, он заболел ковид, но кроме ковида у него еще злокачественное новообразование в легких. И до сих пор, несмотря на мои рекомендации, настоятельные рекомендации пойти к онкологу, они все еще гуляют, все еще не обратились к онкологу. То есть это страшно. При том, что, ну вы меня извините, там и возможности, и все, они могли бы это делать, но я не могу найти объяснение вот, беспечности некоторых пациентов. А вы коснулись темы коронавируса. Я тоже не могу не задать вопрос. Коронавирус — это тоже кашель в первую очередь. А как вот вы отличаете коронавирусный кашель от хронического, к примеру? Потому что я слышала, что врачи за год научились отличать и кашель, и разговор коронавирусных больных. Правда ли это? Я неоднократно видела коронавирусных больных, и плюс еще ведомство, больницы, в которой я работаю, у нас много коронавирусных больных. И поверьте мне, кашель совершенно не различается обычного больного бронхитом от коронавирусных больных. Главный пульмонолог Российской Федерации, вот я слушала его интервью, но он-то в 1000 раз больше меня видел коронавирусных больных, он тоже говорит то же самое. Формы кашля они совершенно не отличаются. То есть по кашлю определить, вот это ковидный больной, а это просто бронхит или пневмония, практически невозможно. Есть еще такой момент, что сейчас вакцинация, и очень многие люди вот думают, вот у меня аллергия, стоит ли мне вакцинироваться, у меня проблемы, допустим, с давлением, стоит ли мне вакцинироваться. А людям, у которых есть кашель хронический, стоит ли им сейчас вакцинироваться? Проблема вакцины, там вопросов действительно больше, чем ответов, к сожалению. И каждому конкретному случаю надо подходить индивидуально. Да, действительно, есть пациенты, у которых очень повышенная аллергическая реакция. И как они проявят себя после вакцинации, нам, к сожалению, неизвестно, могут быть всякие сюрпризы. Но достоверно известно, что если у человека бронхиальная астма или хроническая обструктивная болезнь, и к этой болезни у нас еще присоединится, не дай бог, ковид, то течение будет намного тяжелее. И поэтому ВОЗ настоятельно рекомендует этих больных, несмотря на то, что у них и бронхиальная астма, и, может быть, хроническая обструктивная болезнь легких, прививать. Прививать, дабы избежать более серьезных осложнений. Вот, например, совсем недавно было исследование, есть препарат будесонид. Это гормональный препарат, он используется при бронхиальной астме. Так выяснили, что и при ковидной пневмонии, при удушье у больных будесонид он прекрасно себя зарекомендовал и используется для лечения ковидных больных. Есть очень много людей, которым сделали первую дозу вакцины, и они потом заболели коронавирусом. Или же сразу же побежали проверять, насколько их организм защищен от коронавируса. Насколько это правильно? И когда человек может считаться защищенным с помощью вакцины, если он еще не сделал вторую дозу? Так, значит, иммунитет формируется после второй дозы вакцины, и то через 20-23 дня. То есть раньше ждать
чувствовать себя защищенным совершенно неправильно. И сделав одну, даже вторую вакцину, гулять без маски, общаться свободно и считать себя полностью защищенным нельзя. И даже если иммунитет сформировался, то есть есть определенный анализ, который нам показывает, да, вот количество антител уже достаточно, он хорош, но тем не менее, ведь вакцина, она не на 100% защищает пациента. Pfizer и Moderna, они защищают на 90%. Sinovac, наша вакцина, тоже на 95%, в некоторых источниках чуть меньше, в некоторых чуть больше. То есть это говорит о том, что несмотря на то, что человек вакцинировался, но тем не менее необходимо себя защищать. Опять-таки это социальная дистанция, это ношение маски и гигиена. Что такое 95% защиты? Это то, что в 5% случаев человек вновь может заразиться. То есть 5 человек из 100 привившихся могут заболеть. Могут заболеть. Но это не так много. Но говорят, то есть исследования показывают, что болезнь протекает намного легче у этих 5 привитых, чем у непривитых. Спасибо за то, что пришли к нам в студию. Вам спасибо. Я хочу отметить, что на наши вопросы отвечала врач-терапевт Хумар Наврузова. Не болейте и вакцинируйтесь.